Ой, ёбана, пацаны, что делаете? Курёха есть? А чё, зачем тебе курёха? Послушай уже про дэнс-пати. Коллега, как зародились дэнс-пати? Дэнс-пати зародились год назад. На этом самом месте? На этом самом месте, в этом самом парке, когда... В день города! Жёсткая бюрократия и буржуазия властвующего Путина на нашем престоле достала всех, и тогда люди решили освободиться. Танцы – это свобода. Свобода. Плясать. Да, мы делали вот такие движения. Вот главное движение ногами. Вот это. Да, и руками вот так хаотично. Хаотика, да. Мы, короче, не знали, чем нам занять свое время в то время, когда... Тавтология, да. В то время, когда буржуи набивали свои желудки жирной пищей, убитых животных, и носили на себе их тела и шкуры. Мы просто и парни из гетто. Мы просто решили... Просто танцевать, ёпта! Вот брать и танцевать там! По чистым небом! Зло, ёпта. По чистым небом! По чистым небом! А, кстати, в это время вот на этом самом месте выступал Киркоров, твою мать! Киркоров? Мы танцевали под свою музыку, нет! Кто-то танцевал под Киркорова, я не буду говорить за всех, но я танцевал под музыку, что была у меня в голове! Так зародились дэнс-пати изначально, но потом они начали эволюционировать и эволюционировали в более интересные вещи, в более интересные движения, такие как вот это. Сейчас это называется New Style, продемонстрируйте. А также много из пидорских танцев, такое, так называемые кошки. Во время этих танцев надо говорить «Арррр», как старый пират. Ну что мы еще можем сказать тебе про дэнс-пати? Скоро мы соберем свою команду, обреем всех на лысо, и мы будем танцевать на улицах города. Это будет наш город. Мы будем устраивать мобы в такие города, как Царицыно, Южная Бутово, Митино и прочие такие подобные Люберцы. Нехорошие места. Любера, ебано. И мы будем танцевать, и люди будут приобщаться к этому. У нас нет никакого танцевального образования, у нас почти ни у кого нет музыкальной школы за спиной. Но, тем не менее, мы танцуем. В этом смысл. Сломай грани, ломай все стены. Сломай свой мозг. Каждый может танцевать. В нашем мире нету границ. Если у паркурщиков есть границы, они преодолевают что-либо. У нас их просто нет. Нам не надо ничего преодолевать. Мы преодолеваем только самих себя. И нам танцуя все равно, в городе. Нам все равно, что о нас думают люди. Пизда-то, пацаны. Давай, отжигай с нами. Дай сюда. Давай, епта. Оба, давай, пацан. Что надо? Отлично, я прям сам в пляс спустился. Е-е-е! Yeah!